Итак, давайте глянем на карту. Может быть, здесь есть эти терминалы для дипломата Ханара или Ханара. Кстати, написано, кто где сидит, это удобно. Но вот здесь зона дохода для пациентов. Мне тут подсказали то, что там есть доктор Чаквас и доктор Мишель. Тейн, Эшли. Надо будет доктора Чаквас себе забрать. Вот, и тут еще надо Арию Тилок забрать. И что за Джеймс? Видимо, этот из Mass Effect 2. Может быть. Кафе Аполло Лиара. Откуда она там? Рынок Меридиан. Сьюзи Джокер, может быть, имеется в виду вещи для них купить. Доки зона хранения. Тут есть, видимо, для Гаруса что-то. В общем, погнали. Сначала в больницу заберем доктора Чаквас. Она по-любому там нас ждет. Ты хочешь прописать немножко стероидов. Меня уже знают по имени. Интересно, там специальный оператор сидит. Привет, там Шепард. Привет, Вася Васечкин. Привет, Николай Иванович Хер. Вот, ее я каким-то образом пропустил. Не увидел. Доктор Мишель, доктор Чаквас. Кто такой доктор Мишель? Хрен его знает. Шепард. There you are. Dr. Chaklas, you're here? I'm working at an Alliance R&D lab down in Shelter Wards, coordinating closely with Admiral Hackett. I heard you escaped Earth in the Normandy, and that someone was critically injured. I came as fast as I could. We had a run-in with a Cerberus synthetic on Mars. Ashley took the worst of it. How's she doing? I'm impressed with Lieutenant Commander Williams' resilience, as well as Dr. Michelle's expertise. I wish I could have been there to help on Mars. Что за доктор Мишель? Я не помню. Доктор Чаквас была и в первой, и во второй Mass Effect. А, собственно говоря, как дела, действительно. It's been 6 months, doctor. How have you been? Good. О, теперь мы узнали, сколько времени прошло. Полгода со времен Mass Effect 2. My name pounded Normandy. The Alliance didn't really know what to do with me. I was never officially part of Cerberus. And I'd gotten a proper leave of absence from my previous post. So you hadn't technically done anything wrong by joining me to defeat the collectors. Да я там немножко героичку куда-то послала. I would have been tried as an accessory. Вас не хватает на Нормандии, действительно. Your place is in Normandy's medbay, not some lab. I couldn't agree more. You say the word and I'm with you. Так погнали на борт. Wouldn't be the same without you, doctor. Get your things. Docking bay D-24. Yes, commander. And thank you. А поклониться в пояс. Remember, Joker is still aboard. And I'd be surprised if he's been remembering his medication. Ну все, блин, как ее назвать-то даже? А, в смысле, можно было с собой взять либо доктора Мишель, либо доктора Чаквас? А Мишель-то кто такая? Я, если честно, не помню. Мне показалось, ли они перестроились просто? Нет, это уже другой доктор, по-моему. Ты кто? Commander Shepard, good to see you. Dr. Michelle, it's been a long time. You've come a long way from that small clinic down in the wards. Это Mass Effect 1. Because of you, клиника I была. Don't know where I'd be if you вот ей помогали. Now I met physician in the Presidium clinic. You gave me this chance. I assume you're here about Lieutenant Commander Williams? Нет, я просто пробегал так мимо, тут просто цветочки раздают. How's Ashley doing? Stable. There's no evidence of cognitive impairment from the concussion, but multiple shoulder fractures are still on the mend. Bed rest under observation is all that's needed now. I'm sure a visit would be welcomed. А в чем бы ее спросить? Ну ладно, давайте по порядку. О беженцах. This war has left a lot of injured people homeless. How's your center handling the extra load? We're fine now, but I'm worried. Every hospital on the Citadel is preparing for the worst. I hear the docks are tightly controlled, but we just can't leave people floating out there forever. Интересно, действительно они подбирали актера с акцентом или просто заставили актера с акцентом говорить? How are your medical supplies holding up? We're well stocked now, but I can't say I'm not worried about the future. We've posted guards on our reserves. War profiteering has already begun. Там алкоголь и таблетки в одном флаконе. With a center of this size, you must have a lot of direct reports. We've got 12 full-time doctors and over 50 support staff. It can be overwhelming, quite different from my days in the wards. Keep up the good work, doctor. В ее прошлой клинике работала только она одна.
если чё. Так, ушки. Так, доктор Мишель Тейн. Угу. Значит. Ну, капитана Белли с собой взять нельзя, поэтому... поэтому... Куда сначала пойдем? Община Президиума, это что такое? О, туда вообще можно зайти? Давайте сначала пойдем в этот... В Чистилище, точно, мне же присылала Ария Тлок. Ария Тл... Я, блин, не знаю, как это говорить. Ария Тлок. На английском-то все легко. Ария Тлок говорить. А тут Ария Тлок. Как? Вот, община Президиума здесь. А, это, видимо, это локация из Mass Effect 1. Ну, мне как-то... то, что было Mass Effect 1, больше нравится. Ну, в смысле, цитадель, которую показали Mass Effect 1, еще больше нравится, чем то, что показывают сейчас, и то, что было Mass Effect 2. They were refugees. Damn it, it's not like they had much left to start with. Lost their homes, their loved ones, and some con artist swindles them out of what little they have left. Can't believe they won't let us stop the bastard. We still ought to do something about it. You heard the commander. No proof, no arrest. Guy filed a harassment complaint last time, remember? Gotta watch our backs. Not much we can do with this new detail anyway. What are we, a couple of mall cops? Should've just shot the bastard when we had the chance. Черт, во мне Туриани застрял и смотрел на меня долго, мол, пойдем отойдем куда-нибудь, красавчик. А вот насчет баров, то мне больше понравилось по дизайну бар Afterlife из Mass Effect 2 на Омеге. Какое небо, посмотрите, убогое. Не знаю, они зашли к DICE, что ли, спросили, как небо сделать нормальное. Цитадель улучшена электросеть. Технику в чистилище над цитаделью нужно улучшить электросеть, чтобы обеспечить работу клуба. Найдите чертежи улучшенной электросети и передайте их технику. Надеюсь, это и есть техник, хотя... Хотя, ей бы, не знаю... Да, рожа страшная, так что техник, все понятно. Ты чё смотришь в стену? Там что-то интересное? Или ты наблюдатель на выборах? Ага, вот что-то про Билала говорят. И, видимо, мне ничего не скажешь, никакой информации, да? Твой организм тебе позволит выпить одну бутылку шампанского и сказать: «Ну всё, ты я такая красивая!» и упасть. Она жестикулирует, но ничего не говорит. Как-то... Нам, ладно. Надеюсь, внизу не спрайтовая публика, как в Mass Effect 2 на Илиуме. По-моему, еще хуже, потому что они расплываются в моих глазах. Может, я уже не доперепил, конечно. Но вы посмотрите вниз. Что делает вот эта девушка, вот там, которая стоит? Ее... Она как будто... Она... Я просто промолчу. Как будто она на роликах стоит. Вот Ария сидит. So you admit you and your thugs are here illegally. Yes, and it only took CSEC 3 weeks to figure it out. I don't care who you are. You're required to go through processing like all other refugees. Come with me. I don't think so. Shirk, get me the Asari counselor. Aria, to what do I owe the pleasure? I'm being asked to submit to immigration processing. I see. Ария рулит... Это что такое? Ария рулит и разруливает просто, так что... Thank you. Anytime. I think we're done here. У него правило такое: don't fuck with Aria. I guess there's one rule. Простое и... хорошо понятное. I hate this place.
so sickeningly uptight. Then why are you here? Cerberus stole Омега from me. The elusive man is now squarely at the top. Омегу украл, ни хрена себе. То есть Арио можно будет взять свой отряд, ну не в отряд, конечно, но заручиться ее помощью, я так полагаю, сейчас. Действительно, что случилось? Как можно отнять целый астероид, где там построены всякие клубы и прочее? How did Cerberus defeat you? Deceit, distraction, and a big fucking army. They lured me away from Omega and ambushed me. I escaped, but Cerberus had already laid siege. By the time I could launch an assault, they were too entrenched. Но ты жива? At least you escaped to fight another day. And that day is coming. I'll take Omega back, but I'll get to that. You're here because I have a proposition. Ooh, да ладно. I'm listening. The way I see it, if you don't defeat the Reapers, we're all dead. Won't matter where I'm sitting. It's in my interest to help you. Ты только умеешь ту жопу насиживать. On Omega, I kept the Blood Pack, Blue Suns, and Eclipse in check. Now they're running amok. Nobody wants that. Unite them under my rule, and you'll have a powerful and ruthless force for your war. Hmm. I've laid the groundwork with all three groups. I just need you to close. А чё, клёво? Я вот не понимаю, что он сейчас ответит. Если я нажму, чего бы это ни стоило, то он согласится, а это откажется, или наоборот? Здесь скажут, эти бандиты спрут, но мне Ария ответит то, что это типа лучше, чем ничего. А это скажет, чего бы это, если я скажу, чего бы это ни стоило, она мне там что-нибудь скажет и пошлет в жопу. Я не понимаю, где отказ, где... Или это одинаковый вариант. Ну давайте ответим в верхний. Give a criminal a gun, he'll shoot you in the back. They already have guns, Shepard. Shepard, ты просто кретин. Я вообще не думал об этом даже. Why don't you think it over? Meet with Gnarl, my agent who's dealing with the Blood Pack. The Blue Sun's leader is incognito here on the Citadel. He'll be expecting you. And I already have a deal with Jonas Sedaris, the Eclipse leader. You just have to get your friend Commander Bailey to let her out of jail. Mm. You obviously don't know Bailey very well. Мне придется побегать по цитадели очень хорошо. Lean on him. I think просто a туда-сюда. United force of professional mercs is worth it. Don't you? It's always a pleasure, Shepard. Let me know if you want to talk later. Знаете, я вспомнил кое-что. Давайте пока что это посмотрим. Мне сказали то, что когда я находился рядом с терминалом спектров, мне сказали то, что информация о Ханаре, дипломате, загружена в инструментрон. Да, и как бы... Где она? Я как-то ничего особо не вижу. Вижу три магазина. Здесь вижу один магазин. А больше ничего не вижу, никакой информации какой-то дополнительной. И, ну, если в инструментрон, то... Блин, нифига себе заданий! Ария Тилок попросила вас помочь ее объединить под своим началом банды наемников. Поговорите с Нарлом в общине Президиума и заручитесь поддержкой Кровавой Стаи. Блин, я не буду назвать ее Ария Тилок, я буду говорить просто Ария. Попросила вас помочь ей объединить под своим началом банду бла-бла-бла-бла-бла с Дарнером Воском в лагере для беженцев на Цитадели. С капитаном Белли поговорить. Окей. Это легко. Я умею разговаривать. Все-таки я 1000 видео уже выложил. Так что... Особенно в плане монолога. О, е, я могу зайти за прилавок. О, вот он, Джеймс Тейлор. О, стойте. Нет, там должен быть Джейкоб. А ты что сюда пришел? Hey, Commander. Nice to see you down here in the dirt with us grunts. You don't think I like getting dirty? Oh, now, come on. Ой, забыл. Пардон, Mass Effect 2 был Джейкоб, а не Джеймс. What do you mean, then? See those Marines over there? None of them officers, just soldiers fighting the war. Yeah. They've been buying me drinks all night. You know why? Same reason they got all quiet and serious when you walked in. You don't seem intimidated by me in the least. In fact, you could use a little more deference.
Говнюк, он пользуется моим положением только для того, чтобы его угощали пив за выпивкой. Вот говнюк. You're good. Probably one of the best. Probably. But I know you're human. Just like me. О, господи. Nope. Hell, I still remember the day they made you the first human specter. I watched it on the vids, just like all of them. But to them, you're still... Что-то он как-то много на себя берет. Может, ему похрена давать еще разок? Мне это не нравится. I've seen a hell of a lot, but I'm still just a soldier. I'm still one of them. Sure, but they don't know you. They just know what they've been told. Listen, you want them to see you're one of us, right? Maybe. Then buy them around. Не сегодня. Let's not overdo it. Well, you could at least buy me around. I had a feeling you were working up to that. Yeah, and I have a feeling you're not gonna buy me one. Чёртов пьяница! Хренов алкоголик! Нет, стойте, очки репутации. Общий, что ли, непонятно. Непонятно, какие очки репутации даются, ну ладно. Кстати, можно же вкачаться. А что бы вкачать? Выносливость? Или напор адреналина? Или оглушающий выстрел? Или дезинтегрирующие патроны? Или совершенство в бою? Пожалуй, вот это прокачаю. И сразу все очки истратил. Здесь еще какие-то есть... не туда. Кто-то здесь есть. Здесь есть некий офицер. Но, видимо, он там же стоит рядом с Джеймсом. Видимо, они решили погулять из Нормандии и выйти все-таки. А то они все время что-то сидят на Нормандии во всех частях и... Почему здесь потанцевать нельзя как... Их интересно, а если их зажует? Или там нога попадет между лифтом и другим лифтом? Им кто-нибудь оплатит страховку? И они в курсе, что жнецы приближаются, и как бы танцевать это не лучший выход. Или им насрать, и они под каким-нибудь там бутератом. Стойте, это такой маленький бар? Серьезно? Да, я, даже баром-то это сложно назвать, по-моему. Здесь ни с кем нельзя поговорить, отстой. Здесь, что-то написано. Армали. Не знаю, что это значит, ну и как-то насрать. А, вот оно, ему дать надо знамя, видимо. Commander Shepard, maybe I can help. The banner of the first regiment is waiting for you at Bay D-24. The banner of Commander Shepard. I owe you a drink. И кредиты, и Турианский полк ко мне присоединился. Клёво. Я не знаю, как мы знамя поднимет боевой дух, потому что это тряпка, которой можно только потереться, но... Ну ладно. В военных делах я, видимо, ничего не понимаю. Все вроде здесь совсем закончили. Так, куда дальше пойдем? Вот это что такое? Это типа на карте что-то отмечено, наверное, этот прилавок или нет, прилавок. Ну, или прилавок. Или стойка. В общину президиума я зайду в самом конце, а сейчас пойду в зону хранения. Может, там что-нибудь действительно интересное есть, кроме Гаруса. Welcome, Commander Shepard. One moment, please. Погнали.